Добрый вечер всем, добрый вечер вам, добрый вечер тем, кто смотрит. Подставка для видеокамеры поломалась, поэтому извините, что вы меня видите снизу немножко. Но я попытаюсь добыть хорошую подставку как-нибудь. Тема нашего урока, мы к ней подойдем постепенно. Она связана с темой урока на прошлой неделе. Я тоже в двух словах напомню. Я назвал тему урока «Медитация Авраама, Ицхака и Иакова» про отцов или что-то подобное этому. И это интересная вещь. Действительно, в хасидизме объясняется, что у каждого из праотцов был свой духовный путь. Конечно, у них есть много общего, что является одинаковым и у Авраама, и у Ицхака, и у Иакова, но вместе с этим было и что-то уникальное каждого из них. Вообще у каждого человека есть что-то уникальное свое в его духовном пути. И об этом говорит высказывание Бааль Шем Това, которое основано на словах, которые мы говорим в молитве Шмона Эсра, молитва стоя. Молитва стоя, мы обращаемся, текст молитвы начинается следующий: «Благословен Ты, Господь, Бог наш и Бог наших праотцов, Бог Авраама, Бог Ицхака и Бог Иакова». Тут как бы есть дупликация, тут как бы есть повторение одного и того же. Бог наших праотцов. Вы обратили внимание, наверное, встречали в тексте молитвы? Бог наших праотцов и Авраам, Ицхак и Иаков. Праотцы и Авраам, Ицхак и Иаков — это одно и то же. Зачем тогда повторение? Это вопрос хороший, такие вопросы нужно задавать, потому что формула этих текстов она должна быть точная. Это написано очень мудрыми людьми, и там не должно быть лишнего. Поэтому такой вид вопроса, он хороший вопрос, он является хорошим. И Бааль Шем Това отвечает на этот вопрос: Бог наших праотцов, Бог Авраама, Бог Ицхака и Бог Иакова. То есть в нашей вере, в нашей связи с Богом есть два аспекта. Есть что-то, что мы получаем по наследию от праотцов, потому что иудаизм, веру, Тору мы это получаем как наследие. Тора, она называется наследие. Мы это получаем как наследие. Это наше, потому что оно нам дано. Не потому что мы это заработали, заслужили, оно просто нам передано. Это наше. Есть аспекты веры, которые передаются нам. То есть еврейскую веру мы ее изучаем хасидизм, каббалу, еврейскую философию, еврейский закон. Нам это передано прошлыми поколениями. Но есть что-то дополнительное, что это наше уникальное каждого человека. То есть, и вот эта вот формула слов. Бог наших праотцов, у самих праотцов было что-то общее, но у каждого из них было что-то уникальное, его уникальный духовный путь Бога. И это намекается в словах Бога Авраама, Бога Ицхака и Бога Иакова. Okay? Это такая... Я сейчас об этом подумал. Я сейчас вспомнил просто это высказывание Бааль Шем Това. И действительно, кстати, просто интересный факт, может быть, Авраам, Ицхак и Иаков, про них, они 3 поколения, это отец, сын и внук, но они пересеклись. Было время, когда они пересеклись вместе, и они жили вместе, их пересечение было 15 лет, то есть были 15 лет, когда они пересеклись. То есть, значит, Авраам умер, когда Якову было 15 лет. То есть 15 лет они пересеклись. То есть они жили вместе какое-то время. И давайте же посмотрим, начнем с Авраама. Кстати, мы хотим на этом уроке затронуть тему не только Авраама, Ицхака и Иакова, но и Моше и Аарона. Я тоже это в описании урока написал.
Потом есть Моисей, есть следующая ступень, духовный уровень даже более высокий. Это ступень Моше и Аарона. И мы понимаем, что это ступень выше, потому что это было поколение, которое получили Тору, у которых было раскрытие на горе Синай. Давайте же посмотрим. Все начинается с Авраама. Авраам, он называется первый верующий. Он называется глава верующих. И это можно объяснить простым образом, это можно объяснить глубоким образом. Теперь у Авраама у него есть вера. Вера в то, что есть Бог, есть источник всего, есть хозяин всего, что здесь происходит, есть кого благодарить. Есть кого благодарить за все, что нам дано. И это называется вера. И напомню, мы это говорили, это хорошо напомнить. Определение веры, есть хорошее определение Бааль Шем Това. Бааль Шем Тов сказал: аэмуна и адвекут. Вера — это соединение, это связь. Насколько я связан с божеством. Это значит вера. Она может быть слабая, она может быть сильная. И еще одно предисловие маленькое, до того, как мы входим в детали духовного созерцания Авраама, Ицхака и Якова. Тора нам говорит про всех праотцов, про всех трех, и про Авраама, про Ицхака и про Якова, что они занимались. Чем они занимались? Помните? Что кто-то хочет предположение сделать? Они занимались копанием колодцев. Если кто-то вспоминает из текстов Торы. И Авраам занимался копанием колодцев, и Ицхак, и Яков. Теперь Тора не рассказывает нам просто так деяния человека. Все имеет духовный смысл. Копание колодцев, оно намекает на духовную работу. Это имеет духовный смысл. Что такое копание колодца? Это усилие докопаться до источника воды. До источника воды, чтобы добыть воду. Вода — это жизнь. Жизнь зависит от воды. Вода нужна для жизни. То есть копание, искание источника жизни. Есть духовная работа, которая называется духовное копание колодца. Духовное копание колодца — это созерцание и углубление в источник творения. Источник творения — это Эйн Соф, благословен он. Это бесконечность и совершенство, от которого все происходит. То есть процесс созерцания, изучения, понимания и созерцания, которое в хаббатском хасидизме есть аспект созерцания, это значит, это вид медитации. То есть недостаточно знать, один раз прочитать и забыть, и просто быть оведомленным. Но нужно мысленно углубиться в это, что в принципе является медитацией, и соединиться с этим. Okay. Это процесс соединения, он происходит через вот это созерцание. И войти в это сознание, и тогда человек достигает, через это созерцание человек достигает веру, то есть соединение. Okay. С одной стороны, мы всегда говорим о том, что в хасидизме написано, что у еврея есть вера наследственно. Да? То есть наследственно есть эта божественная душа, о которой мы часто говорим, но этого недостаточно. Это как будто у тебя есть искра. У тебя есть искра, но чтобы у тебя был огонь, чтобы было тепло, чтобы был жар, ты должен ее раздувать, должен ее поддерживать, да.
раскалять, поддерживать. Да. Итак, Авраам, он человек, который раскрыл это божество, раскрыл то, что у мира есть источник, у мира есть хозяин, и недостаточно с этим знать. Авраам этим жил. Он этим жил, он этим дышал 24 часа в сутки, и он на этой основе действовал, все его действия были на этой основе. И он это объяснял другим людям, он обучал, он построил свою семью, свою жизнь на этом. И тема заключается, путь Авраама заключается в том, что знать, что Вселенная и физический мир это не как мертвое тело. А так же, как у человека есть и душа, и тело, человек это не тело без души, это не душа без тела, это они вместе. Тело, если души в нем нет, оно мертвое, оно не живое, оно не двигается. Точно так же Вселенная. Вселенная, ее физическая часть, которую видят наши глаза, это только тело. Это тело, оно не само по себе существует, а есть кто-то, кто его двигает. Есть кто-то, кто через него с нами говорит. И душа вот этого тела под названием Вселенная, душа всего, это Эйн Соф, благословен он. Это Творец, это Всевышний. Авраам это раскрыл. Авраам это раскрыл. И он поэтому жил. Теперь есть в хасидизме такой момент, который называется, что есть или два вида души людей, или два состояния у одного и того же человека. И то, и другое правильно. Есть души, которые называются, это звучит, может звучать немножко грубо, но это нормально, это не оскорбление. Есть души, которые называются животные, а есть души, которые называются человеческие. И в самом человеке, в каждом, тоже есть эти два аспекта. Как мы знаем, есть животная душа, есть божественная душа. Божественная душа называется человек, животная душа называется животное. Смотрите, когда мы смотрим на человека, мы понимаем, что он человек. Мы понимаем, что он не просто тело, которое двигается, тут есть кто-то в теле. Когда мы общаемся, когда мы имеем связь с человеком, с нашим близким, с нашим другом, с любым человеком, у нас к нему есть уважение. Почему мы его уважаем? Почему мы других людей стесняемся сделать что-то, хотим, чтобы нам не было стыдно перед ними? Потому что есть у нас уважение перед тем, с кем мы имеем дело, перед тем, кто на нас смотрит. То есть, более простыми словами, мы знаем, что в этом теле есть душа. И страх, это страх, который можно назвать уважением перед человеком, это уважение перед душой, перед сознанием, которое в этом теле. Это нам не нужно для этого учиться, не нужно созерцания, нам это дано автоматически. Автоматически мне стыдно другого человека, если у него сознание, мне стыдно сделать что-то не так и так далее, как у всех. Но у животных, например, такого нету. Вообще, я не знаю точно, что происходит в сознании животного, но для них, возможно, вещи, которые двигаются, это просто что-то физическое, что двигается. Я не знаю, если животное отличает человека от кошки. Оно наверняка отличает, потому что у животного есть логика, есть сенсоры, которые наблюдают поведение. Поведение, оно разное, конечно. Но, тем не менее, у животного нет такого чувства, что оно должно стесняться.
Или... То есть совести у него нету, да? У животного. Животное не знает, что это такое. В его измерении этого нету. У них есть инстинкты, у них есть Свои какие-то правила. свой автоматизм, по которому они действуют. Теперь, когда мы имеем дело с людьми, там проблем нету. Я говорю в среднем, про среднего нормального человека. Есть разные исключения, но... В общем, мы знаем, что человек, он человек. Но, когда мы смотрим на Вселенную, здесь у нас все не так просто. Здесь люди отличаются друг от друга. Есть люди, которые души животного, души человека. Души животного это не люди-звери, это не критика, это не оскорбление. Это мы. Это мы. Это средний человек. Души, которые называются человек, это особые души праведников. Большинство нормальных людей — это души животных. Это очень хорошие люди. Это мы. Но в чем тут челлендж, как на русском? Сложность, стремление. Да. В чем тут сложность? Что я смотрю на Вселенную, мне не дано автоматически вот это божественное сознание. Оно мне не дается автоматически. Это не совсем так. Оно нам дается, поэтому мы верующие люди, в основном евреи, у которых это наследственно передается. У нас это заложено, есть эта искра, поэтому есть вера, поэтому есть тяга к духовности и к Торе, к заповедям в такой или иной степени. Оно есть, потому что оно в нас заложено, но сказать, что я на таком уровне, что я живу с этим сознанием, как праотец Авраам, 24 часа в сутки, такого, конечно, у меня нету, потому что делать? Я душа животного, и мне для того, чтобы соединиться, мне нужно как следует изучать хасидизм, и мне недостаточно это знать, даже если я это годы изучаю, это просто недостаточно. Если я не буду, не уделю каждый день какое-то время этому созерцанию, это может быть 5 минут, это не должно быть долго. И потом, как надо, немножко помолиться, и потом зарядиться этим духовным зарядом на целый день, тогда это будет действовать. Но без этого я могу про это забыть. То есть это нужно усилие, это нужна работа. Это называется духовная работа. Я не говорю, что у нас этого нету, мы просто животные, мы просто отключены от духовности. Это не так. Конечно, сам факт, что мы здесь сидим, и мы это изучаем, об этом говорим, это значит, что у нас есть божественная душа, это значит, что у нас есть тяга к духовности. Но все равно, каждый из нас понимает, что когда я смотрю на Вселенную, я не могу сказать, что я в ней чувствую Творца, как я чувствую душу в любом человеке, с которым я общаюсь. Но такое существует. У людей на высоком духовном уровне, которые называются души человек, такое есть. Если мы хотим себе представить сознание великих пророков, праотцов, великих праведников, то представим себе, что для них Вселенная, она не что-то мертвое, как для нас, она для них живая, они чувствуют Творца внутри, и поэтому у них сознание другое, у них жизнь другая, у них испытания другие, у них нет соблазнов, которые есть у обычных людей. Это люди с возвышенным сознанием. Теперь, почему мы говорим об этом, если мы на больницком? Потому что мы тоже можем, скажем, мы не можем стать пророками, как Ишаяу, как Ирмияу, как Ихискель, или как Авраам, как Яков, но мы тоже можем дотронуться до этих вещей. Если мы это изучаем, если мы это понимаем, то, что мы делаем сейчас, тогда мы тоже заряжаемся этим сознанием, хоть немножко. Хоть немножко это тоже хорошо в этом случае.
Окей. И это Авраам. Авраам — это видеть во всем, видеть внутри материи духовность, видеть внутри физического мира Бога, видеть бесконечность. У мира есть душа. И в книге Тани, в главе 42, это Алтер Ребе называет весь мир, Вселенную, он ее называет одеяниями короля. Это одеяние. Принцип заключается в том, что ты смотришь на Вселенную, ты должен знать, что ты видишь короля. Короля — это совершенство, это бесконечность, это Эйн Соф, благословен он. А Вселенная, она всего лишь тело, но в теле находится душа. Тело, оно одеяние. Король, даже если ты не видишь его тело, видишь его через одеяние, даже если он надел много слоев одеяний, все равно ты видишь короля. И еще в книге Таня говорится что-то интересное, что слово «вера», она называется на иврите «эмуна». И это слово происходит от того же корня, что «оман» и «лейт амен» — тренировка. Тренировка — это вещь, которая человек должен себя приучать, тренировать, видеть через одеяние короля, видеть Энсофа, благословен он, видит душу Вселенной через нее. Потому что это легко забыть. Мы интуитивно мы рождаемся, только смотрим на материальность, и поэтому нужно вложить усилия, нужно изучение и созерцание, чтобы приучить себя видеть Творца через все. И тогда, это путь Авраама. И есть в Торе предложение, которое выражает это. Написано, что Авраам, чем он занимался? Он был рожден в Вавилоне. Он потом, когда ему было 75 лет, он получил пророчество. То есть он шел по этому пути всю свою жизнь. К нему Бог еще не раскрылся. Это еще не было пророчества. То есть человек может быть на высоком духовном уровне, он может иметь глубокое понимание о духовных вещах, но это еще не значит, что он получит пророчество. Пророчество, к этому не можно самим прийти, это только свыше, если решают, что ты достоин. Тебе это дать. Может быть, даже ты достойный, тебе это не дадут. И такой случай был есть определенный пророк, про него рассказывается в Талмуде, что он был достоин, и он не получил пророчество по разным причинам. То есть это не уровень, который это что-то, что тебя ждет, доберись и возьми. Ты можешь добираться и подниматься по духовной лестнице, но должно быть решение свыше, чтобы тебе это дать, это пророчество. Когда ему было 75 лет, Творец к нему обратился, сказал ему идти в землю Израиль, и написано, что он Вайкра Шам Бешем, он поставил палатку в Беэр-Шеве. Беэр-Шеве — это юг Израиля, кто знает. И он занимался гостеприимством, принимал гостей и рассказывал людям обучал их, говорил, что есть Творец, своему духовному пути, своим духовным пониманием, объяснял. И написана такая фраза «Вайкра Шам Бешем Ашем Эль Олам». И воззвал он там имя Бога, Бог мир. И хасидизм обращает внимание, написано не Бог мира, а Бог мир. То есть Творец и мир одно целое, они соединены как тело и душа. И теперь, когда у него есть это созерцание, и он действительно с этим, он дотрагивается до этого сознания, он это понимает, тогда через все, что происходит, он видит Творца. То есть тогда получается, все, что происходит, оно не просто так. Даже люди, с которыми я общаюсь, люди, которые со мной говорят, через них, в принципе, со мной говорит Всевышний. Окей? То есть вот это сознание Авраама, что внутри тела есть душа, то есть внутри Вселенной есть Творец, это не останавливается на этом, а отсюда следует много проницаний. Отсюда следует, это сознание меняет жизнь, меняет
весь взгляд, меняет все отношения, меняет все мое отношение на то, что со мной происходит в течение дня. Одно из главных одно из главных результатов этого сознания, это что человек не может быть гнева на кого-то. Человек не может гневаться. Почему? Потому что гнев — это значит, вот ты виноват, это из-за тебя, ты мне это сделал, ты виноват. А человек верующий, а сейчас мы объяснили глубину понятия веры. Если я верующий, что через все, что происходит со мной, говорит Творец, тогда я не могу гневаться. Потому что это не он, это не ты виноват. Это само произошло, потому что это должно было произойти по расчетам Творца. Это все от него. Теперь это не значит, что не нужно действовать по логике. Это не значит, что если тебе кто-то что-то плохое делает, не нужно жаловаться в полицию. Ты должен делать все, что надо. Ты должен действовать по логике. Ты должен по-человечески все решать проблемы. Но тем не менее, я говорю только про эмоции. Гнев. Гнев — это значит, он виноват. Теперь, я не говорю, что верующие люди, они, как Авраам, никогда не гневаются, и бывает гнев, и бывает, что тяжело простить. У каждого в жизни там что-то бывало, что за что тяжело простить кого-то. Но если мы обращаем внимание на вот это созерцание, это решает проблемы, это очень помогает. Очень помогает, я это могу сказать из опыта. Это не значит, то, что я, например, знаю эти вещи, я их изучаю, это не значит, что я никогда не могу гневаться. Я, конечно, могу, потому что я сейчас вот, на уроке мы в это ныряем, в это сознание, но я могу это забыть, да, если меня кто-то там разозлит, я могу, все может быть, конечно. Но потом я это вспомню, и мне это поможет. Или в идеальном случае я это буду помнить, и гнев не начнется. Такое тоже может быть, такое бывает, и это еще лучше, да? Это идеал. Так, допустим, у тебя это, допустим, разгневало, да? А ты в себя это впустил, а потом отпустил. То есть ты не держишь зла на человека. Ты просто так можно себя вести? Это идеал. Не держать зла — это идеал. Теперь, это не значит, что ты не должен быть осторожен. Если он человек, который может повредить, или опасный, ты должен принять меры, должен или от него отдалиться, или принять меры, какие нужно. Мы говорим только про эмоции. Эмоции должны быть в порядке. Вы говорите не гневаться, так это идеал. Это идеал. Не, понимаете, вот ты рассердился, да? Но ты же можешь это зло держать, а можешь отпустить. Конечно. Конечно, отпустить — это самое самое полезное. Простое. Почему? Потому что тогда легче себе самому. Конечно. А когда ты держишь зло, так это в душе очень трудно. Конечно, но есть случаи, когда это просто, есть маленькие вещи. А бывают в жизни ситуации, когда кто-то сделал что-то очень-очень, и это может годами, я хочу, чтобы это ушло, оно не... Такое у людей бывает. Бывает. Большинство людей, мне кажется, знают, о чем речь идет. Кто не встречал, то это хорошо, но такое есть. И это бывает легче, бывает сложнее. Но, конечно, отпустить это цель, то, что вы говорите, это наша цель. И тут нет перфекционизма, тут может получиться больше, может получиться меньше, но это очень помогает. Оно поможет или в идеальном случае, оно тебя сделает готовым, что ты вообще не возьмешь в сердце. Или ты возьмешь, и потом тебе будет легче отпустить. Это в любом случае тебя продвигает. Кто это сказал? Не позволяй душе лениться. Помнишь? Есть такое выражение. Не позволяй душе лениться. То есть надо все время развиваться, все время куда-то стремиться, познать, принять. Я вижу, что мы не я думаю, мы продвинулись, но по сравнению с планом на этот урок, я думаю, что это окей. Это непростой урок. Это непросто. Это непросто. Это мы Авраама разобрали. А теперь
двигаемся к Ицхаку. Авраама мы разобрали вкратце, это может быть намного длиннее. Да, конечно. Теперь Ицхак, он, конечно, кто его воспитал? Авраам. Так то, что знает Авраам, конечно, знает Ицхак. Теперь, если мы смотрим на Энсов, который на душу мира, то есть Энсов — это бесконечность, которая является душа вот этого ограниченной материи, которая называется конечность. Называется конечная, то есть ограниченная. А в ней находится Творец, который не ограничен. Созерцание Ицхака — это стремление к этой бесконечности. Авраам, он открыл эту тему. Он открыл эту тему, что мир, он не сам по себе. У него есть хозяин. У тела есть душа. А у Ицхака, у него огромное стремление. Его не интересует тело, его интересует только душа. Его интересует только душа. И это называется страсть и жажда. Вот это вот духовная страсть и духовная жажда к самому Энсов. Это тяжело описать, если это только слова, это тяжело представить. Это человек, это нужно немножко испытать. Когда человек долго погружен в веру и в сознание Авраама, тогда можно представить себе, что такое сознание Ицхака. Это созерцание величия Энсофа. Теперь, что такое бесконечность? Мы можем себе представить, мы на самом деле не можем представить. Мы не можем представить, но есть определенный ход созерцания, который может помочь нашему мозгу к этому приблизиться. Например, когда мы говорим про бесконечность, то есть в нашей Вселенной физические объекты, предметы, которые помогают нам вообще представить, что такое, что может из себя представить бесконечность. Потому что люди, ученые, которые занимаются астрофизикой, они знают, насколько Вселенная большая. Вселенная — это галактики и так далее, космические структуры — это самые большие объекты, которые существуют, правильно? О которых мы знаем. И их величина она как бесконечность. На самом деле это не бесконечность, но она как бесконечность. И любые астрофизики, у которых вы спросите, может ли человек представить себе, насколько объем Вселенной, они вам скажут, нет, человеческий мозг не может это представить, потому что эти размеры, они настолько гигантские, настолько большие, что их тяжело представить. Так я всегда, мой личный совет, который я всегда говорю и самому себе, и другим, когда человек хочет заниматься созерцанием Энсофа, бесконечности, начни с нашей Вселенной, потому что она на самом деле не бесконечная, потому что сам факт, что... О! Добрый вечер. Да. То есть, где мы были? Вселенная, она физическая, она ограничена. Это уже не бесконечность. Но судя по тому, что наука сегодня знает, есть предположение, что она бесконечна. Но у них есть... Я советую, кого эта тема интересует, кто хочет немножко представить, посмотреть ролики Ютуба, написать размер Вселенной. И там есть на эту тему. И это помогает. Есть то, что называется observable universe. Есть Вселенная, которую мы видим, о которой мы знаем. Это получается радиус
диаметр 92 миллиарда световых лет. Что это тяжело представить. И ученые предполагают, что только это вообще как песчинка песка по отношению к Солнцу, то есть что здесь намного больше. Наши приборы не видят дальше. Только 100 лет назад, в 1922, мы видели только диаметром 100 тысяч световых лет. То есть только в 1922 году ученые поняли, что мы находимся в галактике, и что есть еще галактики. До этого не знали. До этого думали, что просто вот звезды, которые мы видим, вот это то, что есть. Я тоже немножко люблю астрономию. И Вселенная выросла, в принципе, за последние 100 лет, а в основном за последние 30 лет. Вот просто колоссально выросла. Выросла, то есть, что мы знаем из этого. Очень сильно. И вот то, что мы знаем, это просто невозможно представить. Даже возьмем только Млечный Путь, только нашу галактику, которая вообще как песчинка песка по отношению к земному шару, так наша галактика по отношению к Вселенной, и даже меньше. Мы не можем представить, насколько это огромное. Я не могу. Человеческий мозг не может представить. И вот когда мы говорим на уроках про Энсов, бесконечность, это слово, которое легко сказать. Я советую, давай начни с того, что попытайся понять, насколько вообще Вселенная огромная. И это невозможно. И то, что мы знаем из Вселенной, это еще ничего, оно продолжается вот так бесконечно. А потом это только физическое измерение. В Кабале, в хасидизме говорится о том, что это физический мир, а есть метафизический мир, есть миры Яцера, Брия, там сущности, которые называются ангелы. Это тоже это творение, они что-то, но это другое измерение, духовное. Мы на одном из уроков можем про это тоже поговорить. И там тоже бесконечность, это бесконечность другого измерения. То есть можно попытаться представить себе бесконечность бесконечности. И если человек мысленно, своим сознанием ныряет в глубину вот этого созерцания, это Ицхак. Это в итоге приводит человека к жажде, к источнику всего. Есть источник всего, который совершенство, который настоящая бесконечность. И вот я хочу его близости, я хочу с ним слиться, я хочу с ним соединиться. И я чувствую, что сам факт, что моя душа ограничена в теле, ограничена в этой вселенной, я чувствую себя как заключенный, как в тюрьме, в духовном смысле. Как кто-то, кого ограничили и посадили в камеру, в которой он не может двигаться. Вот это чувство, что я хочу, что я жажду источника всего. Это Ицхак. И любовь теперь, это два вида любви тоже хасидизм объясняет. Мы говорили об этом недели 3-4 назад. Любовь Авраама, есть два вида любви. Есть любовь как вода, есть любовь как огонь. Любовь Авраама, она как вода. Любовь Ицхака, она как огонь. Вода это когда твой близкий, которого ты любишь, он рядом с тобой. Он рядом с тобой. И эта любовь, она есть, она здесь, и она спокойная. Она спокойная, как вода спокойная. А есть, когда твой любимый, он от тебя отдаляется, он находится на расстоянии, и тогда жажда его увидеть, сигнализация. Когда вы сказали огонь, так оно и... Вы чувствуете, да? Это там. Это у них? Это часть музыки? Нет, это сигнализация. Сигнализация. Ага.
Как быть? Продолжать или... Либо продолжать, может, я пойду Вы пишете... Да, я пишу пометки, да. Серьезно? Да. Очень интересно. Мне так просто удобнее запоминать. Я хуже воспринимаю на слух, чем когда я записываю. Когда я записываю, тогда я запоминаю. Я всегда все пишу. Отлично. Мне было бы интересно это посмотреть. С удовольствием. Если это возможно. Извините, если что за ошибки. Они там наверняка есть. Окей. Да. В общем, вода и огонь. Вода и огонь. И Ицхак — это огонь. Ицхак — это огонь. Ицхак — это движение жажды, движение отделиться. Теперь будьте здоровы. Что-то решается. То есть, окей. Идем дальше. Хорошо. Теперь, вот эта вот духовная работа Ицхака, это хорошо или плохо? Это вроде как хорошо, это значит, это высокий духовный уровень, но это должно быть под контролем. В этом нужно не переборщить. То есть хорошо, чтобы это были наши проблемы, да? Что у нас слишком много духовности, слишком много жажды к духовности. Но если этого слишком много, это уже нехорошо. Потому что это движение души Авраама, это быть соединенным с Творцом, но он находится в этом мире, ему хорошо в этом мире, Аврааму хорошо в этом мире, потому что Бог в этом мире, Бог с ним объединен. Ицхак, ему это недостаточно, у него жажда соединиться с сущностью всего. Не в ограниченной форме, не в одеяниях. То есть мы до этого сказали король в одеяниях. Ицхак говорит, я не хочу короля в одеяниях, хочу самого короля. Но, естественно, теперь, если мы возвращаемся к сферот, о котором у нас было много уроков, мы говорили много по сферот, Авраам — это хесед. Хесед — это добро. Добро — это сверху вниз, это вода. А Ицхак — это гвура. Это гвура. Гвура — это огонь. Теперь гвура, Ицхак — это святая гвура. Но мы знаем, что гвура — это... Там нужно быть осторожным. Гвура — это суд. Это ограничение, это суд, это огонь. Огонь, он важный для жизни, но нужно с ним быть осторожным. Если этого слишком много, это плохо, потому что тогда человеку не хочет жить. Он не заинтересован в материальном мире вообще. А это уже нехорошо. То есть этого не должно быть слишком много. Если вы помните момент в Торе, когда сыновья Аарона умерли, зашли в святую святых, и они умерли. Если помните это из Торы, то в хасидизме объясняется духовная причина их смерти. У них была именно эта проблема. Они переборщили созерцанием Ицхака. Они пришли к состоянию, что у них душа жаждет покинуть тело. И так и произошло. Были такие праведники, которые умерли из-за огромного духовной жажды к божеству. И так они таким образом вышли из тела. Такие случаи зафиксированы в истории. Вот сейчас, напиши, как не знаешь, я Да. И мы продолжаем к Якову. Путь Якова. Яков, его качество называется эмет, правда. Яков — это более высокое совершенство, чем Авраам и чем Ицхак. У Авраама и у Ицхака бесконечность. Бесконечный Творец. И ограниченная Вселенная — это как две разные вещи. Душа и тело. не волнуйтесь, все в порядке, это просто там дым был и сработало. Оно как-то урегулируется? Вот мы пытаемся регулировать. Окей, спасибо. Извините.
И у Авраама и у Ицхака душа и тело, они как бы две разные вещи. И мир, он является второстепенным, более низкой сущностью, чем его источник. А путь Яакова, то есть и у Авраама, и у Ицхака, вселенная, тело, оно является какой-то проблемой, которую нужно решить. Авраам решает эту проблему вот этой материи тем, что он внутри нее видит короля в этих одеяниях. А Ицхак, он решает эту проблему тем, что он вообще стремится от нее убежать. Он говорит, это не то, что я хочу. Я хочу Творца, я не хочу вот это одеяние. Я не хочу... Нету в мире никакого богатства, никакого самого огромного блага, которое меня удовлетворит, потому что я хочу источник всего. Это Ицхак. А Яаков, для него мир и материя — это вообще не что-то отдельное от Бога. Это не что-то отдельное, это не проблема, которую нужно решить. Говорит, у Яакова вот эта материя, вот этот мир, вот этот стол, все вот именно такое, как оно есть, это именно то, что Творец сделал, то, что он созидает каждый момент. Это именно то, что он делает. И это значит, что это самое правильное, самое мудрое, самое красивое и самое лучшее, что может быть. Потому что он решил именно так сделать, и именно это сделать. И никак не иначе, никак не лучше. А это значит, что это самое красивое, самое лучшее. Это путь Яакова. Он не ищет путь, как реальность сделать красивее. А у него реальность именно так, как она есть, это самое лучшее. Это самое лучшее. У Авраама реальность, как она есть, это недостаточно. Тут нужно, где душа тела, где хозяин, где король. У Ицхака вообще, я хочу только короля, вообще не заинтересован в этих одеяниях, в этой оболочке. У Яакова эта оболочка, она не что-то отдельное. Это именно то, что Творец хочет. Значит, это самое красивое. И наше понимание бесконечности, оно не лучше, чем вот эта ограниченная материя, потому что вот это здесь и сейчас создано так, как оно есть, это самое лучшее. И в книге Таилим, в книге Псалмов, очень много восхвалений Творца, который пишет, главный автор книги Таилим, это король Давид. Очень много восхвалений говорят именно о физических деяниях Творца. Не говорят о его бесконечности. Так лучше. Да. Не говорят о его бесконечности, о ангелах, о духовных мирах, о мире Ацилют, мир Брия, мир Итиа. А большинство восхвалений в книге Таилим говорят именно о простых физических явлениях, о животных, о деревьях, о красоте самых простых вещей. Потому что это сам факт, что Творец сотворил именно это и нас поместил именно здесь, это значит, что это что-то очень особенное, очень прекрасное, очень мудрое, очень глубокое. Да? Есть стих в Таилим, говорят, «Меодам ку махшавотеха». Очень глубокие твои мысли. Очень глубокие твои мысли, настолько глубокие, что мы, конечно, не можем их постичь. Даже разумы ангелов, которые в миллиард раз больше наших, они тоже не могут это постичь. Но по мудрости бесконечного Творца, вот это должно быть именно здесь и сейчас. Если человек живет с этим созерцанием, с этим пониманием, а это путь Яакова, то тогда это уровень намного выше. И это исправление проблемы Ицхака. Жажда Ицхака — это вещь хорошая, но она хорошая как подготовка к жизни в этом мире. Но если от созерцания Ицхака не переключиться потом на уровень Яакова, то это тогда неправильно. Застрять только в жажде уйти из этого мира — это не иудаизм, это не Тора. Есть культуры восточные, в которых отключиться как можно больше
от материи опустошить мысль, это является высоким идеалом. По иудаизму нет. По иудаизму ты должен жить этой жизнью. Мы об этом говорили, были уроки на эту тему. Созерцание Ицхака — это хорошо как подготовка к жизни в этом мире. Потому что если без созерцания Авраама, Ицхака, ты не можешь прямо прыгнуть на уровень Якова. Кстати, уровень Якова, он не лучше, чем уровень Авраама и чем лучше. Он является их продолжением. Он лежит на их основе. Уровень Якова — это уровень высокий. Понимание, что материя и Вселенная, так как она есть, это самое лучшее. Это очень высокое понимание. С него не начать, к нему сразу не перепрыгнуть. Нужно сначала пройти через созерцание Авраама, потом через созерцание Ицхака, а потом можно прийти к Якову. Ицхак — это важно, как подготовка. Еврейский день начинается с молитвы. Молитва это может быть, она может и принимать разные формы. Это может быть 5 минут медитация. Вот тема, которую мы сейчас изучаем. Вообще цель вот этих медитаций Авраама, Ицхака и Якова, чтобы человек сам это делал. Первый шаг — это нужно эти вещи не изучить, нужно их понять, а потом каждый день минутку, 2, сколько можно об этом помедитировать. И вот это созерцание Ицхака, что есть духовность, которую я жажду, это хорошая подготовка. И еще что-то. Переключение от уровня Ицхака к Якову — это не окей, останавливаемся, не переборщить, прекрати страсть, жажду, спустись обратно, приземлись. Это не совсем так, а проницание Якова, сознание Якова, это является ответом на жажду Ицхака. Это является удовлетворением жажды Ицхака. Почему? Excuse me. Хорошо. Подожди. Потому что жажда Ицхака — это соединиться с сущностью Энсофа. А сущность Энсофа, она непостижима. Потому что ограниченный разум человека, он не может ее постичь. И эта жажда, она не может быть удовлетворена пониманием. Чем она может быть удовлетворена? Пониманием Якова. То есть пониманием, что ты здесь и сейчас находишься именно в этом мире, потому что это то, что Энсоф хочет. И именно если ты хочешь встретиться с сущностью Творца, сущностью Энсофа, ты его можешь встретить именно здесь и сейчас. Не стремлением уйти отсюда. Стремление уйти отсюда — это отдаление, ты отдаляешься от Энсофа. А именно здесь и сейчас, если ты здесь и сейчас, именно это то, что Энсоф хочет, значит, ты здесь его встретишь. Хорошая подготовка для этой встречи — это созерцание Авраама и Ицхака. Тогда мы будем ценить. Тогда для нас этот мир имеет намного больший смысл, правильно? Вам понятна эта тема? Есть какие-то вопросы? И Яков называется в Торе Иштам. Иштам — наивный человек. Тяжело перевести это слово как надо, но это слово несет в себе значение наивности. Что значит наивный? Наивный человек — это который идет прямо, он не думает несколько ходов вперед. Идет прямо и просто, действует по-простому. Конечно, Яков был человек мудрый, и человек, которого Лаван пытался обхитрить, и все равно у него получилось его преодолеть, и хитростью тоже. Но наивность в духовном смысле. В духовном смысле, если я недоволен реальностью такой, как она есть, я ищу пути решить проблему. Созерцание Авраама, созерцание Ицхака. Это хорошо.
это шаг на пути к совершенству, но это еще не совершенство. А совершенство это у Якова. Яков, то есть наивный человек, он не ищет пути, как обхитрить ситуацию. Ситуация так, как она есть, он ее принимает такой, как она есть. Без хитрости, без какой-то дополнительной скрытой глубины. Okay. Понимаете? Я это хочу связать с темой, которую я на прошлом уроке объяснял. Но это хорошо, что я повторю это, потому что большинство из вас не было. Я говорил про два вида чудес. Есть чудеса, которые меняют природу, а есть чудеса, которые облечены, одеты в природу. Можно еще раз? Есть два вида чудес. Есть чудеса, меняющие природу. Например, при выходе из Египта, расступление моря, казни Египта — это не естественное явление. Это называется чудо, которое меняет природу. А есть чудо, которое облечено, одето в природу, не меняет ее. Например, чудо Пурим, которое произошло с Эстер. Все произошло обычным путем. Она как раз отказалась там, где есть, оказалась во дворце. Как раз правильные вещи произошли в правильное время, в правильное место, и произошло спасение и решение огромной проблемы и угрозы над еврейским народом. То есть мы к этому относимся как к чуду, мы празднуем это чудо, мы празднуем праздник Пурим, но это чудо, оно одето в природу, оно не меняет природу, да? В отличие от чудес при выходе из Египта. Вот это то есть есть два вида чуда. Чудо, меняющее природу и не меняющее. Теперь, если человек живет с сознанием Авраама, для него все может быть чудо. Для него он везде видит руку Творца, да? Это зависит от твоего сознания. Потому что про чудо Пурим тоже... про чудо Пурим тоже... Это зависит от, как мы к этому относимся. Потому что человек неверующий может сказать, да, это как раз такое сходство получилось, совпадение. А верующий человек скажет, это чудо. Это от Всевышнего. Но эти оба подхода можно сказать по отношению ко всему, что с нами происходит. Человек, который ищет наблюдение Творца, который ищет чудеса, он их увидит каждый день. А кто их не ищет, они к нему не придут, он их не увидит. Это зависит от сознания. Поэтому Большой сказал, вера — это соединение. Если ты соединен, ты это увидишь. Если ты не соединен, нет. Но вопрос в хасидизме, какое чудо, оно является выше, уровнем выше. И я вкратце объясню эту тему, и мы ее свяжем с нашей темой. Медитацию Моше и Аарона, это мы на следующий урок, я думаю, перенесем. Я полагаю. Потому что у нас уже прошел час. Итак, какой уровень чуда выше? Хасидизм дает аналогию, метафору ученика и учителя. Причем учителя, который на высоком уровне, глубина которого она несравненно выше уровня ученика. Не простой учитель, который по своему уровню близко к себе, просто знает больше, чем ты. Действительно, учитель на очень высоком уровне. Вначале задача ученика — это просто понять, что он говорит. Это шаг номер один в процессе обучения, понимания. Потом более высокий уровень понимания ученика — это когда он понял тему, он понял глубину настолько хорошо, что он теперь может ее объяснить совершенно другими словами. То есть одеть ту же самую идею в совершенно другие одеяния, выразить совершенно по-другому, другими словами, другим стилем. Это является доказательством тому, что ученик понял глубину, которая в словах. Потому что если тот, кто не понимает глубину в словах, он может повторить, но объяснить другими словами уже нет, потому что он еще не ухватил глубины. Когда ухватит глубину, тогда он сможет поменять слова.
Правильно? Да, согласен. А есть более высокий уровень. Более высокий уровень ученика, теперь это речь идет только о учителе, о особом учителе, о очень большом человеке, не о простом. Более высокий уровень — это когда ученик понимает, что именно те слова, которые выбрал учитель, он понимает, что именно они самые удачные, и в них мудрость заложена таким образом, что она выражает мудрость лучше всего. То есть они очень точные, и из их точности следуют еще разные тонкости мудрости. То есть можно просто выразить через слова идею, а более глубокое умение — это выбрать слова, чтобы они были настолько точные, что из их точности выходят нюансы очень важные. И поэтому в Талмуде есть такое указание, что «Леолам ямар адам бельшон рабо». Всегда ученик должен, когда ученик повторяет какую-то идею от имени его учителя, используя слова учителя. Используя слова учителя. То есть в этом есть плюс и минус. Иногда плюс — это именно когда ты не используешь слова учителя, когда ты используешь именно свои, потому что это тогда доказательство того, что ты понял. Но есть и превосходство, когда ты использовать именно точные слова учителя, потому что это более высокий уровень, когда ученик понимает, что именно я понимаю, почему он выбрал именно эти слова. Этот уровень, он выше предыдущего. К нему нужно сначала прийти к уровню номер 2, перед тем, как к уровню номер 3. И как это связано с чудесами? Аналогия, метафора тут в чем? Природа — это одеяние, это слова. Они называются слова, это форма выражения венцов. Теперь если природа меняется, это является явным показателем, что тут есть кто-то, скрывается за ней. Есть кто-то, кто ее хозяин, является ее хозяином, и поэтому он может ее менять, если он захочет. Это аналогично уровню ученика, который понимает глубину в словах и может ее объяснить с другими словами. Точно так же есть, Эйн Соф нам показывает, что раскрывается нам таким образом. Вот видите эти законы природы, к которым вы привыкли, и я их могу поменять. И тогда люди говорят: о, тут есть кто-то за этим, кто этим владеет и кто это может менять. И это высокий уровень. Но более высокий уровень — это когда это понимание, что именно в этих законах природы, как они есть, это самое лучшее и самое высокое, потому что это то, что выбрал Творец. Он выбрал ситуацию, чтобы она была именно такой, как она есть, в которой мы находимся. И, то есть по бесконечной глубине его мысли, его мудрости, это должно быть именно так. И, естественно, теперь не вся аналогия между примером и реальностью, она точная, потому что мы не можем понять мудрость Творца. Мы, конечно, можем к этому приблизиться, можем исчерпать из этого больше и больше, но она непостижима для человека. Но идея в том, что человек живет с сознанием, что вот реальность, так как она есть, это сделано по мудрости Творца. И вот это вот сознание, оно является очень высоким уровнем. Оно очень высокий уровень. На этом построены все еврейские сказки. Именно на вот этом положении, на которое вы сказали, построены все еврейские сказки. Нет ни одного явного чуда, нет кощей, нет, вдруг откуда-то появляется там какое-то существо. В еврейских сказках этого нет. Это случайное совпадение вроде бы. Это вот дай сдаку, и ты убьешь змею, которая хотела, понимаешь, вот просто идет цепь каких-то происшествий. И чудесно то, что оно все хорошо заканчивается. И если ты веришь во Всевышнего, то ты найдешь смысл этой сказки. Иначе они кажутся бессмысленными.
Окей. Так, это уровень Якова. Якова это ценить реальность такой, как она есть, но к этому уровню не перепрыгнуть сразу. Ты должен пройти через созерцание Авраама, должен понять, что есть хозяин у мира. И потом уровень Ицхака, духовная жажда, духовная страсть. И потом уровень Якова, который является удовлетворением этой духовной страсти. Удовлетворение духовной страсти, оно не наверху, оно внизу. Поэтому хасидизм, в отличие от других подходов, в самом иудаизме есть люди, течение люди хорошие, евреи, которые соблюдают Тору и заповеди, они говорят много на тему грядущего мира, на тему награды. Они говорят на эту тему в связи с мотивацией соблюдать заповеди. По учению хасидизма, по учению Бааль Шем Това, мы не говорим про эти темы. Да, эта тема есть награда, душа она вечная. И потом тело тоже, оно уходит в землю, но не навсегда, ненадолго. Это потом мы возвращаемся по тому, что обещают наши пророки, потому что учит наш иудаизм. Душа, во всяком случае, вечная в любом случае. И она куда-то продолжает дальше. И есть награда, и награда большая. Но мы этой темой не занимаемся, не потому что это не важно. Это имеет значение, но самая важная мотивация это здесь и сейчас. То есть мы в этом мире не для награды, мы для того, чтобы служить Творцу, мы для того, чтобы выполнять Его волю. Его воля, а воля Творца это, чтобы в такое число, в такое время, в таком месте женщина зажгла субботние свечи, и этот мужчина одел тфилин, и все заповеди, которые есть. То есть это является самым высоким, что есть. Я хотел прийти к этой теме, мы наш урок продолжим в следующий раз, когда мы придем к теме Моше и Аарона, а Моше это уровень выше, чем праотцы, выше, чем Авраам, Ицхак и Яков. И Тора давна была именно Моше. Мы когда объясним этот уровень, мы поймем, что такое Тора, и мы поймем разницу между соблюдением Торы Моше, то есть евреев после дарования Торы, и соблюдение Торы праотцов, оно разное, оно отличается друг от друга, но не одно и то же. Тогда мы поймем эту тему. Но начало дарования Торы именно с Якова. Яков это вот его созерцание, его медитация, это начало понимания, что совершенство, оно здесь, а не наверху, в каком-то прекрасном духовном мире. Вот совершенно здесь, потому что тот, кто совершен, тот, кто является источником совершен, он сделал именно это. И это прекрасно. Теперь Авраам, Ицхак и Яков, не то, что Авраам не понимал то, что понимал Яков, не понимал то, что они трое понимали все, что понимал каждый из них. Просто, тем не менее, у каждого из них было свое стиль. Авраам был сосредоточен на соединении с Творцом душой мира. Ицхак был сосредоточен в основном на страсти выйти из ограничений, а Яков на совершенстве соединением высшего и низкого мира. Но у них у всех, конечно, были все три. Все, мы на этом здесь остановимся. Я надеюсь, это было интересно и понятно. И мы продолжим дальше. Большое вам всем спасибо. Вам большое спасибо.